В 2023 году вышел художественный фильм «Повелитель ветра» про Федора Конюхова. Фильм, на мой взгляд, толковый, надо снимать как можно больше произведений, посвященных выдающимся людям, которые несут нечто положительное в жизнь, а не продолжать снимать про всяческих маньяков, тем самым популяризируя их и давая некоторую славу. Чему хочется подражать? Конечно, я буду подражать маньякам, потому что вон сколько они фильмов сняли, а о Федоре Конюхове пока один. Федор Бондарчук довольно убедительно играет упомянутого Федора Конюхова. На мой взгляд, я это мнение уже высказывал, как актер Федор Бондарчук гораздо сильнее, нежели как режиссер. И этот фильм лишнее тому подтверждение. Смотреть интересно. Казалось бы, сюжет довольно простой. Из пункта А в пункт Б прилететь на воздушном шаре за 10 дней. Но снято качественно, снято с определенной долей саспенса, снято интересно. И хорошо, что Федор Конюхов и его семья всячески консультировали данный фильм, то есть большая вероятность того, что в фильме нет откровенных идиотизмов, которые выдуманы творческим гением какого-нибудь сценариста или режиссера, а все по делу, все так, как и было. Ну, плюс-минус. Все-таки это художественный фильм. Посмотрел с большим удовольствием, лишний раз пропитался гордостью за то, что в России живет такой мой современник Федор Конюхов, которому подвластны и моря, и суша, и небеса.